First to the stage, one of the most dangerous strikers in the middleweight division, coming off four consecutive devastating knockout wins, please welcome Roman Kopylov. And his opponent has been building the same type of momentum. Also on a four-fight win streak entering Saturday night's pay-per-view, a dangerous submission artist who also has the hands to boot. Fighting out of Dunnigan, California, please welcome Anthony Fluffy Hernandez. Moving on to our next fight with bantamweight title implications. Up first to the scale, he's one of the most decorated athletes in combat sports. A former Olympic wrestling gold medalist. A former UFC flyweight and bantamweight champion. Please welcome the future Hall of Famer, Henry Cejudo. Standing across the octagon, a machine that never stops coming. He holds the UFC record for takedowns at bantamweight. Entering this crucial matchup on a 9-fight win streak and looking to stamp himself as the next title challenger at 135 pounds. Please welcome Mirab the Machine, Dwalishvili. Now to our next fight in the welterweight division. He is the next big thing representing Irish MMA. He doesn't just talk the talk. He has the skills to back it up. He is undefeated in 13 career fights, with 7 of those wins coming by knockout. Ladies and gentlemen, please put your hands together for the future, Ian Machado Gary. And his opponent, one of the toughest tests 170 pounds has to offer. He has 9 knockouts in 15 career wins, coming off a 2023 Fight of the Year contender with Shavkat Rakhmonov. Please welcome to the stage, Jeff Hands of Steel Neal. And now for our co-main event at 185 pounds. Up to the stage first, a Brazilian brawler who can go strike for strike with anyone in the division. He has 11 knockouts in 14 career wins and now looks to put himself right back into title contention with a win on Saturday. Please welcome to the stage, Paulo Costa. And his opponent, one of the best middleweights to ever step foot in the UFC. He's been one of the standard bearers of the middleweight division for nearly a decade. Back to prove he should get the next crack at the 185-pound belt, please welcome to the stage the former UFC middleweight champion of the world, Robert the Reaper Whittaker. And now for our main event with the UFC Featherweight Championship of the World on the line. Up to the stage first, carrying the weight of Spain and Georgia on his shoulders. He has never tasted defeat in 14 career fights, using a combination of lethal striking and grit to break his opponents. Now, on the biggest stage, he looks to dethrone one of the division's all-time greats. Please welcome Ilya the Matador Topuria. And for the final walk on Saturday night, he is considered the greatest featherweight ever to step into the UFC octagon. He has never been beaten when fighting at 145 pounds and currently sits as the number 3 pound-for-pound fighter in the world. Looking to make the 6th consecutive defense of his featherweight title, ladies and gentlemen, please put your hands together for Alexander the Great Volkanovski. Привет, Энахайм, Калифорния, США!
Добро пожаловать на пресс-конференцию UFC 298 «Волконовский против Топурии», который состоится уже в это воскресенье. Мы очень рады быть здесь, и в следующие 5 лет мы еще не раз сюда вернемся. Первый вопрос у Джона Моргана. Начинай. Ну, естественно, я должен начать со старика Волка. Ты сегодня просто прекрасно выглядишь. Расскажи, почему ты решил выбрать именно такой наряд, чтобы подыграть всему этому хейту и сомнениям? Да слушай, я просто подумал, почему бы не повеселиться, так что решил это сделать. В том числе, конечно, для людей. Люди оценили это видео, так что я решил сделать это и вживую. Большинство твоих оппонентов в прошлом, хоть и говорили, что побьют тебя, проявляли к тебе огромное уважение. В случае с Ильей это как будто не так. Не сравнивай меня с его предыдущими оппонентами. Ну, Волк, что ты думаешь об этом? Что ты скажешь насчет этой энергии, из которой он выходит? Заткнитесь все нахрен. Заткнитесь нахрен. Все заткнитесь. Заткнитесь. Думаю, что этот старик преподаст молодому пареньку урок, что скажете? Эй, вот видишь, как ты вырядился? Ты уже знаешь, что тебя ждет. Ты готов отправиться на пенсию? Посмотри на себя. Выглядишь как старик. Я тебя как следует отшлепаю, да? Ты тоже нахрен заткнись. Ты говорил, что усмиришь меня, ну так давай, усмири меня. Я здесь, прямо перед тобой, сделай что-нибудь, говнюк. Тебе повезло. Порву тебя как тузик грелку. Я воспитанный, стариков не бью. Увидел меня в костюме старика и строит из себя крутого. Как вам такое? Присядь. Эй, в воскресенье я так выглядеть не буду. В воскресенье я буду в форме, злым. Я иду за твоей головой. Посмотрим, что будет в воскресенье. Ты увидишь, что будет с тобой в воскресенье. Я усмирю тебя. Я покажу тебе настоящий уровень. Я вытру тобой пол. Я побью тебя с легкостью. Я побью тебя с видимой легкостью. Видишь этот пояс? Ты наслаждаешься этим поясом последние дни. Это твои последние дни с этим поясом. Потому что он отправится ко мне домой. Я давно вижу этот пояс, так и продолжится. Может, зрение меня уже подводит, но все будет в порядке. По воле Божьей, я буду победителем в воскресенье. Я снесу тебе голову. Как вам этот парень, да? Во дает. Подражатель Конора Макгрегора. Как вам этот тип? К слову о ночи красных трусиков. Он красные трусы носит. 15-0 на подходе. Готовься к этому. Еще вопрос для чемпиона. Естественно, для тебя важно защитить титул, но в чем твоя главная цель? Заткнуть этого парня или заткнуть критиков, которые в тебе сомневаются, или же что-то совершенно другое? Ну, слушай, очевидно, я понимаю, что многие люди во мне усомнились. Он полон уверенности, он думает, что побьет меня, но я покажу, что это не так. Я покажу вам, что неспроста, я на вершине этого дивизиона уже очень давно. У него нет и шанса. Твой конец близок. Это конец. Илья, вопрос для тебя. Резюме Волка невероятно впечатляет. Холлоуэй, Алдо, Яир. Конечно. Но что отличает тебя? Почему ты сделаешь то, что не удавалось другим? Потому что я эволюция этой игры. Я представляю эволюцию этой игры. Я представляю новое поколение смешанных боевых единоборств. В это воскресенье я полностью изменю игру ММА. Его война закончится, а моя начнется. И вы все в эту же секунду станете моими фанатами, так что заткнитесь. А если кто-то с этим не согласен, то подходите и сделайте что-нибудь. Сделайте что-нибудь. Вопрос для Генри Сехудо. Генри, обычно ты много говоришь на сцене, но как тебе то, что происходит сейчас? Мне это нравится. Я рад, что все внимание не приковано ко мне. Я ценю это, Волк. Классный образ. Топурия тоже достойно дает отпор. Я думал, что больше топлю за Испанию, но, похоже, уже нет. А что победа над Бирабом даст тебе в карьере? И считаешь ли ты, что он станет самым сложным оппонентом для тебя? Победа над Бирабом возвращает меня в титульную гонку, и после я буду биться либо с Транс Барби, либо с мистером 5045 Чито Верой. Вот чего я ожидаю. Мираб, многие считают, что ты должен биться за титул. Гарантирует ли тебе победа над Генри этот шанс? У Генри ничего не выйдет. Я буду победителем 18 февраля. И этим я счастливлю людей в Мексике. Потому что
Людям в Мексике нужен человек, который будет представлять их флаг. Я сделаю так, чтобы Мексика гордилась. Я буду представлять Мексику 18 февраля. Погнали! Погнали, ребят! Генри, я тебя уважаю, но пришло мое время. Я тебя порву! Сам все увидишь 18 февраля. Ты меня слышал? Я тебя порву! Посмотрим, посмотрим. Готовься. Нет, нет, друг мой, нет. Нет, я тебя сломаю. Ты труп! Ты труп! Никогда, никогда ты этого не сделаешь. Окей, погнали, ребят. Вперед, спасибо всем. Люблю вас, ребят, спасибо. Так, у меня вопрос для Паулу Косты. Итак, Пауло, прошло приличное время с тех пор, как мы видели тебя в деле. За время твоего отсутствия пояс несколько раз сменил владельца. Такие имена, как Хамзат Чимаев и Боу Никол появились в дивизионе. Скажи, было ли тебе тяжело наблюдать за всем этим со стороны? Да, прежде всего, я бы хотел сказать, что это просто потрясающая публика, невероятная энергия Анахайма. Так что громкие аплодисменты вам, ребят. Вы просто потрясающие. Я очень рад сюда вернуться. В прошлый раз я был здесь в 2019-м, бился с Ромеро, это был классный бой. И я рад, что снова выступлю для вас, ребят. Да, я жил здесь, неподалеку, в Orange County. Есть кто-нибудь из Orange County? Да? Отличное место. В общем, да, это был достаточно долгий простой с моего предыдущего поединка, но мне удалось разобраться со всеми травмами за это время, и я очень счастлив. Счастье – это самое подходящее слово, чтобы описать мое текущее состояние. Так что я нокаутирую этого парня 18 числа, и затем я пойду за титулом. И также, Роберт, у меня для тебя схожий вопрос. Ты активно выступал, пока Коста был в стороне. Каково для тебя было видеть, как пояс, которым ты когда-то владел, сменил столько рук? Да, слушай, это весело. В дивизионе постоянно что-то меняется, и это идеальные условия, чтобы вырвать свою возможность. И если ты в правильное время, в правильном месте, ты можешь изменить свою жизнь. Вопрос для Джеффа Нила. Джефф, естественно, ваш поединок очень активно обсуждается. Как ты абстрагируешься от всего этого и фокусируешься на предстоящей работе? Да слушай, я просто сфокусирован на поединке, я особо не люблю болтать, знаешь. Мои бои говорят сами за себя, я выйду, устрою шоу, одержу победу и поеду домой. Тот же вопрос для Иэна Герри. Люди ждали твоего публичного появления, как тебе то, что ты слышишь? Продолжайте. Еще. Каждый из вас говорит обо мне. Каждый из вас пришел сюда, чтобы увидеть меня. Я держу победу в воскресенье и заткну вас всех до единого. Я сделаю то, в чем я лучший. Выйду на бой, покажу себя во всей красе. Я держу зрелищную победу. Вот и все. Это моя работа. И вопрос для вас обоих. Несмотря на то, что было сказано, пожмете ли вы руки после боя? Я готов пожать руку любому человеку, который выходит со мной в октагон. Вот и все. Джефф, я готов пожать тебе руку, если ты ответишь тем же. Чего? Я пожму тебе руку, если ты ответишь тем же. Не вопрос. Вот и все. Вопрос для Энтони Эрнандеза и Романа Копылова. UFC возвращается в Энахайм. Каково это открывать главный карт? Я охренеть как заряжен, публика просто сходит с ума, мне не терпится побиться с ним. Ребят, добрый вечер. Я очень рад такой возможности. Мы покажем отличный бой. Будет жарко. Вопрос для Волка. Фанаты на твоей стороне, каково это выступить перед публикой Энахайма? Это здорово, люди знают, что я люблю это место и что я люблю устраивать шоу. Так что мне не терпится сделать это в воскресенье и порадовать вас. И еще у меня вопрос для Илии Тапури. Илия, что тебе нужно сделать, чтобы стать чемпионом в воскресенье? Мне просто нужно выйти в октагон и размазать его.
Вопрос для Алекса. Если ты выиграешь этот бой против Илии, ты, несомненно, будешь величайшим в полулегком дивизионе. В таком случае, что дальше для тебя? Пойдешь ли ты опять в легкий вес? Да, слушай, я хочу быть активным. Я хочу зачистить полулегкий вес, но моя история в легком весе не окончена. Я все еще хочу стать двойным чемпионом. Как я сказал, этому старому псу еще есть что показать, и да, я хочу этого. Вопрос для Илии. Когда Конор Макгрегор бился за титул в полулегком весе с Джозе Алдо, он шел на такой же победной серии, как и ты. Так что, насколько ты уверен, что, как и он, сотворишь историю? Я пришел сюда, чтобы творить историю. В воскресенье у меня есть только две опции. Убить или умереть. И поверьте мне, я зашел так далеко не для того, чтобы умирать. Так что я готов убивать. Паулу, тебя очень хорошо встретили, когда ты вышел на сцену. Есть ли у тебя какой-то совет для иностранных бойцов, чтобы их принимали так же тепло, как тебя? Не знаю, бро, я просто чувствую отличную энергию от этой публики, и я хочу поделиться с ними такой же энергией. Хочу устроить яркий бой в воскресенье, хочу порадовать каждого из присутствующих, так что я должен сделать все, чтобы устроить наилучший бой для вас, ребят. Так что народный мейн-эвент состоится до самого мейн-эвента. Пауло, ты уверен, что будешь биться за пояс, если выиграешь этот бой? Почему ты уверен в этом? У тебя есть какие-то договоренности с UFC? Других вариантов просто нет. Единственный вариант, я побью его и буду биться за титул. Это моя цель. Вопрос для старика Волка. Планируешь ли ты попросить у Дэна Уайта после этого поединка пенсионный бонус? Не расслышал, какой бонус? Ну, бонус для пожилых. Да-да, почему нет? Еще, возможно, я попрошу у него, как я сказал, я планирую сделать свою работу в выходные. И не знаю, нашли ли они мейн-эвент для UFC 300. Возможно, я смогу и это шоу спасти. И я не обманываю, как я сказал. Этому старику еще есть что показать, так что во время UFC 300 ты еще будешь в больнице восстанавливаться. Поверь мне. Эй, не перебивай старших, когда они говорят. Старший сейчас говорит. Еще пару дней. Пару дней. Еще пару дней. Илья, ты постоянно бьешься на вражеской территории. Планируешь ли ты после завоевания пояса обратиться к Дэнни Уайту, чтобы он устроил турнир в Испании и ты выступил перед своими людьми? Да, я постоянно бьюсь на чужой территории, так что будет здорово, когда в следующий раз я буду биться в Испании перед своими людьми, друзьями и семьей. И, Илия, для людей по всему миру, которые сейчас смотрят, скажи, что нас ждет в воскресенье? Я вырублю этого человека в первом раунде. Генри, ты говорил, что в будущем хочешь подняться в полулегкий дивизион. Кого бы ты хотел видеть с поясом в тот момент? Топурию или Волкановский? Слушай, это уже на них. Это их дело. Я просто хочу биться. Мне нужно пройти этого чувака с пересаженными волосами. Я побью его, затем буду биться за титул. И да, потом полулегкий дивизион. Это все еще моя миссия. И вопрос для старика Волка. Мы видели, как Илия разгуливает с поясом. Он фоткался с ним на этой неделе, тронул твой пояс на битве взглядов. Что ты скажешь на это, учитывая, что ты намерен сохранить этот пояс? Да, я все время говорю, что это дерьмо нужно заслужить, а не получить как подачку. Он воспользовался возможностью, пофоткался с поясом и затем... Эй! Как я сказал, наслаждайся, пока можешь. Больше ты этот пояс не увидишь. По крайней мере, пока я не преподам тебе урок. Возможно, однажды ты станешь великим чемпионом, но сначала я надеру тебе зад, преподам урок. И, возможно, после ты чего-то добьешься. Но пока что руки прочь от моего пояса. У кого следующий вопрос? На этом все?
Ну что ж, Энахайм, Калифорния. Сейчас мы все уберем, проведем битвы взглядов. Спасибо вам за эту энергию. Не расходитесь.